Приветствую на своем канале. Собрал я систему отопления, то есть вот он, был у меня ролик вот с этим коллектором. Он у меня работает на теплый пол, на 4 сектора. Вот. И собрал я, первый мой ролик был вот с этой коллекторной группой. Она у меня работает на радиаторы. Ну и самое интересное, сейчас я покажу вам. Ребята, на сегодняшний день вся эта красота, она у меня работает. Вот, вот это вещи, короче. Вот такая вещь, короче, камин, с водяной рубашкой, пока не зима, пока только осень, не знаю, как он, справится ли он, 100 квадратов у меня площадь дома, справится ли он с отоплением. Угу. Ну, все-таки, как бывший прораб, строитель, приложил многое усилий к утеплению дома. Как-нибудь выложу я ролик из своих старых видеозаписей, из чего состоит у меня перекрытие. Вот. Ну, потолок тоже я буду утеплять базальтовой ватой. Вот. Ну, надеюсь, что пока газ, обещанный нашим президентом, бесплатно я получу, ну, посижу пока на таком отопительном узле. Что интересно, с водяной рубашкой, и довольно-таки затруднительно было найти его, потому что как бы все, что было в продаже, ну, я имею в виду Москву, меня вот видно в отражении камина, все было без рубашек, просто камин. Ну, как бы такая вещь, и чтобы не работала дополнительно. У него 10 киловатт он отдает энергии как отопительный узел для обогрева воды. Ну, в данном случае у меня здесь не вода, а не замерзающая жидкость. И 7 киловатт он отдает сам как источник тепла. Вот. Довольно-таки интересная вещь. Очень интересная вещь. Красивая, интересная вещь. Ну, не знаю, зимой выложу дополнительный ролик. Посмотрим, оправдала ли эта вещь. Довольно-таки недешевая. Или нет. Но коллекторные группы как бы собирал я именно только лишь ради того, чтобы использовать все эти киловатты этого камина там на 99%. По большому счету, если бы у меня на данный момент был газ, я бы не заморачивался бы вот с этими новыми премудростями, с этими коллекторами там. Я бы тупо поднял бы жидкость наверх, ну так называемая Ленинградка, и по стоякам бы сбросил ее вниз, и все. Ну, как бы таки. Из-за того, что газ в нашем государстве бизнес, в руках находящихся
Я не знаю, там, кто они там. Мы ждем бесплатный газ. До встречи.